Знаете, что подумал? Но опять же, от меня только идет инициатива, представьте себе. Скажем так, слушайте дальше, что я предлагаю. Такую маленькую, блядь, скажем так, ну, условно говоря, я вот сейчас чисто так, примерно. Что условно говоря? Подождите нахуй, я вам сейчас все расскажу, вы охуеете. То есть мы устраиваем такое, скажем, то есть моя какая идея, слушайте сюда, да? Объясню почему, для чего. Смотрите, то есть смотрите, ну где-то, блядь, туда-сюда, нахуй, да? Ну, чтоб не быстро все, чтоб, ну, у нас же, блядь, чтоб мы, то есть... Слушайте, еще не все вам рассказал, да? И условно говоря, ну я не знаю, мы каждый день, ну смотрите, странулся, не, нихуя, не такая у нас хуйня. Условно говоря, мы понимаем, смотрите, я сейчас прикинул, надо, ну все равно, то есть там, да, даже там, извините, ну плюс там всякая хуйня, ебаный в рот, ну так дальше, смотрите, то есть к чему я говорю, да? С учем. Плюс у нас есть... все, ну, когда-то может, блядь, охуенная тема, ну, короче, $100 надо.